Святого Духа. Сегодня, дорогие братья и сестры, праздник в честь святителей и вселенских учителей Василия Великого, Григория Богослова и Иоанна Златоустого. Это три иерарха, которые украшают небо церковное и которые своей жизнью и своим учением прославили на земле имя Божие. Святые Василий Великий и Григорий Богослов – это были современники, они были братья во Христе, они вместе учились в Афинах, в философской школе, и как говорит предание, они не только были усердными учениками, желающими познать и земные науки, и духовную науку о Боге. Они были еще и благочестивыми юношами, которые были пример для своих сверстников. И история говорит, что эти два юноши, обучаясь в Афинах, они знали только две дороги. Дорогу, которая вела в храм, и дорогу, которая вела в училище. Тогда, в те времена, когда жили святой Василий Великий и Григорий Богослов, люди принимали крещение уже в зрелом веке, часто под конец своей жизни, и познав Бога истинного, эти святители не, были еще не крещены, закончив все науки до последнего слова, они решили усовершенствовать свои духовные знания. И Святой Василий Великий пошел в Иерусалим, там поклонился святыням, встретил там благочестивых людей, общался с ними. Потом оттуда он отправился в Египет, где в пустыне проживало множество преподобных отцов. И он жил с ними, слушал их учения и подражал их подвижнической жизни. И когда он пожил некоторое время в пустыне, он захотел э, обратить веру своего наставника, самого главного философа в той школе, где он обучался, его учителя. И он с этой целью отправился в Афины и э, нашел своего учителя на улице, окруженного другими мудрецами, философами. Тогда была такая мода, что философы собирались на улице, на открытии каких-то таких публичных местах, и там они обсуждали разные философские вопросы. И, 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 и обычно люди подходили, слушали там, этот спор, им было интересно. Ну и этот раз этот учитель собрал философов и какой-то такой философский вопрос задал им, что они не могли ответить на него. Святой Василий возвесил свой голос и ответил на этот вопрос. И потом задал какой-то вопрос этому учителю еще более сложный. Но учитель его как-то не заметил, не узнал, может что-то изменился лицом. И он, этот учитель, говорит, что... Ну, он был язычником, учитель. И он говорит, это или Бог какой-то, или Василий. Одно из двух. И он подошел, посмотрел это и узнал, что это Святой Василий, это бывший его ученик. И они провели с Святым Василием несколько дней постоянной беседы. Святой Василий ему объяснял и философию и религию и э, открыло сердце у его учителя. Он также уверовал во Христа и они отправились в Святую Землю и в реке Иордан приняли Святое крещение. После этого Святой Василий великий был поставлен, поставлен э, архиепископом Каппадокийской страны. Это сейчас территория Турции очень красивая земля, и он был главным епископом того края, предстоятелем Каппадокийской церкви. Я не буду рассказывать подробности об этой ереси, но они учили неправильно о лице Спасителя, о другой второй ипостаси Святой Живоначальной Троицы. И эта ересь настолько была сильной, что она охватила умы и правителей, и царей, архиереев, священников, многих мирян. И святой Василий Великий остался один православный архиерей в том, в том крае. Но он мужественно отстаивал чистоту святой православной веры. И об этой вере спорили все. И был, был один случай, как Святой Василий спорил о вере с императором Валентом. А император был повар. И как-то случилось, что повар был недалеко, и слыша спор, что Святой Василий доказывает Валенту, что он неправ, повар встрял в этот спор и начал что-то сам мудрствовать, поддерживать императора. А Святой Василий Великий кротко сказал ему, ⁇ Ты повар, и ты должен размышлять о том, как правильно готовить пищу, а не разбираться в церковных догматах веры ⁇ И он последил таким образом этого повара. Так Святой Василий Великий мудро вразумлял тех, кто заблуждается. И мужественно отстаивал чистоту святой православной веры. Святой Василий Великий прожил недолго, он прожил 49 лет. Но за эти годы он сделал столько, что мы, если бы мы прожили 149 лет, мы далеки от тех трудов, которые поднял Святой Василий Великий. Святитель Григорий, богослов, Друг Святого Василия. Также принял монашество после окончания школы. И потом был 12 лет архиепископом Константинопольским, и он имел дар изъяснения Писания, дар слова. Он говорил проповеди очень содержательные, ну, разумные, красивые. И когда он служил в Константинополе, ну жизнь была такая, как и сейчас у нас. Люди работали, одни были ремесленники, другие были торговцы, треті там чем-то занимались. И когда Святой Григорий говорил проповедь, то все лавочники закрывали свои лавки, торгаши закрывали свои там прилавки и все спешили в церковь, чтобы послушать проповедь Святого Григория Богослова. Настолько он умел... правильно, мудро, глубоко изъяснять божественные истины. Святой Иоанн Златоуст жил после этих двух святителей какой-то ну, лет 20-30 спустя. Он был великим проповедником, изъяснителем Слова Божия. И за то, что он говорил очень мудрые, такие очень яркие проповеди, его назвали златоустым, то есть имеющим золотые уста. Святый Иоанн Златоуст в словах был строгий, так он учил правильно, как должно быть. Но когда к нему обращались грішники, он был очень милостивый и прощал, и, и, и вразумлял самых-самых последних грешников. Он любил, прощал и призывал к покаянию. Святой Иоанн Златоуст пострадал за то, что он заступался за бедных. И он заступался, очень часто ему приходилось иметь дело с царицей Евдоксией, которая любила убирать других ну и присваивать себе чужое добро. И он за это ее обличал, разумлял, и она возненавидела его, и не желая исправиться, она решила избавиться от святой Яны. И святитель Ян Затоуст был сослан в город Команы, сейчас это Абхазия. Там есть храм Комана, где он прожил в ссылку, где он служил, где он упокоился. И там в Каманах, то нынешней Абхазии, святый Янзатоуст Златоуст закончил свой земной путь. Прошло время, эти святые очень почитались в народе, почитались они как молитвенники, пристатели перед Богом, и как те люди, которые оставили богатое письменное наследие. И где-то в X веке, в начале 11 века появился спор между христианами. Кто из них больше? Одни говорили, Святой Василий Великий, потому что он такой-то, такой-то и такой-то. Эти назывались Василияне. Другие говорили, Григорий Богослов, потому что он такой-то, такой-то и такой-то. Значит, эти назывались Григорианами. Третьи говорили я Златоустый, потому что он такой, такой и такой, там свои как бы вы, преимущества высказывали. Эти назывались ионитами. И такой был серьезный спор между христианами, что ну, это уже начало, началось деление между верующими. И одному епископу, благочестивому, очень мудрому, эти святые явились. Не во сне, а наяву. Они пришли и сказали ему, мы э, такие-то, такие-то, назвали свои имена Василий Великий, Василий, Григорий Иоанн. Мы э, в свое время послужили Богу, и, будучи движимы Духом Святым, мы э, старались прославить имя Божие и призвать все концы Вселенной к миру и согласию. Между нами нет ни первого, ни второго, мы все одинаковы перед Богом. Поэтому ты, чтобы прекратить эти споры, которые нас оскорбляют, установи праздник в один день, когда бы совершалась память всех нас трех троих сразу. Этот епископ Иоанн Евхаид, так его звали, рассказал верующим о своем видении, и они после этого они поднялись на небо и скрылись в небе. И он рассказал епископам, священникам, верующим, и был установлен праздник примерно в конце 11 столетия, в 1084 году был установлен праздник трех святителей, которыми мы сегодня совершаем. И мы молимся святым иерархам Василию Великому, Григорию Богослову Яну Златоустому. Чтобы, он, чтобы они свои предстательства пред Богом и нас привели к миру и согласию с Богом. Потому что мир в душе рождается от того, что человек примиряется с Богом. Когда появляется у человека мир в душе, то появляется мир в семье. Когда есть мир в семье, есть мир в государстве. Если мир в государстве, то есть мир на всей земле. И мы молимся, чтобы Господь всех нас примирил с собой в первую очередь. И чтобы мы были чадами мира Божьего. Чтобы этот мир был в нашей семье, в нашем государстве, во всем мире. Пусть молитвы святителей Василия Великого Григория Богослова Иоанна Златоустова Господь благословит всех нас. Аминь. So...